Да, сегодня мы обсудим самые актуальные события, которые происходили за эту и предыдущую неделю, можно сказать так. Вообще в мире. Так, с чего начнем? Меня зовут Никита Никитин, Регина Ефарова. Мы работаем на ТНВ. Вот так. Вот такого масштаба мы звезды. Да, начнем с этого. Так, ну давай. Что у нас на повестке дня? На самом деле я хотела бы начать эфир с такого вопроса, не только тебе, да, чтобы мы его обсудили, но и себе. Вот что каждый из нас, вот что я, например, могу сделать для борьбы с коронавирусом? Что ты бы мог? Так, а ты что можешь? Ну, самое первое, конечно, что все, да, и зрители сейчас смотря скажут, ну, это, конечно, сидеть дома на самоизоляции. Чем я еще помогу, так сказать? Я же не эпидемиолог, да, не вирусолог. В последнее время, кстати, вот данный пункт сидеть дома достаточно трудно всем дается, потому что на самоизоляции люди, ну, когда уже пересмотрели все фильмы, все сериалы, убрались дома. Занялись спортом даже. Да, успели похудеть, успели набрать. Уже становится сложно немного оставаться дома. Хочется выйти, в общем, ну, мы понимаем, что это сложно, но, тем не менее, требуется это для того, чтобы победить эту штуку. Так, ну я не знаю, да, руки мыть, лицо меньше трогать. Не пользоваться общественным транспортом. Вот я не знаю, как в других городах, да, но скажу именно про Казань, то, что у нас общественный транспорт все еще пользуется спросом и достаточно сильно. Вот я имею в виду там автобусы, да. В метро очень мало людей. Вот в метро очень мало, например. Ну, да, и, кстати, заказы такси снизились. Ну, то есть в транспорте стало больше людей. Но транспорт, кстати, допустим, в Казани оказался не готов к наплыву людей, когда разрешили некоторым предприятиям работать. Таким, скажем так, образующим инфраструктуру большим предприятиям. И, естественно, народ пошел на работу со всеми мерами безопасности, но автобусы оказались не готовы. И еще, что бы я хотела сказать, например, не делиться людям непроверенной какой-то информацией в соцсетях. Ну да, кстати. Это, кстати, очень важно. Вот эти вот, извините меня, разговоры из очередей, это как бы никому не на пользу. Чтобы вы понимали, да? Что услышал, то и напишу. Так делать нельзя. Если вы точно не уверены, что вы вот... Я обладаю такой-то информацией. У тебя вот было такое? Что услышали, то и говорят. Ну, у меня поначалу было, вот лет 5 назад, у меня было такое, что я где-то увидел, я сразу, допустим, рассказал каким-то ближним. Сейчас уже, когда я стал больше находиться в медиапространстве, я что-то увидел, я начал это сразу проверять. И то есть, когда в WhatsApp приходит какая-то рассылка, особенно когда мне родители ее присылают, я говорю, пап, проверь сначала на официальном сайте там такого-то министерства. В итоге оказывается, что никаких там новых штрафов не вводили. Еще там что-то не происходило. То есть, проверять информацию нужно, официальные источники есть. Как минимум, это министерства какие-то. Вот именно. Да, то есть, в WhatsApp, если что-то пришло, вот сейчас у меня такой стереотип, если в WhatsApp что-то пришло, там написано пересланное сообщение, обязательно проверьте это. Да, особенно эти голосовые сообщения, которые нагоняют страху. Да, вот там мой муж, брат, сват, дядя сказал. В общем, вот, еще хотела бы вот поговорить на такую тему, то, что вчера буквально появилась такая новость, то, что правительство Российской Федерации разрешило лечить коронавирусную инфекцию антималярийным препаратом. И, кстати, там есть приписка о том, что эффективность его не подтверждена. Так зачем же тогда, вводить-то ее? Возникает вопрос. Как минимум, если ученые выявят, что комары переносят коронавирус, ты будешь защищен от них. Да. Комары нас защитят? Мне кажется, вот эта новость про то, что, как называется, малярийное, что? Антималярийный препарат. Антималярийный препарат, это началось с того, что Кашпировский вышел в интернет. Слышали последний? Кстати, да. Да, недавно была новость о том, что Кашпировский провел онлайн-трансляцию, и там были такие комментарии, что «Ой, мне стало лучше,
ой, кажется, все прошло, ой, все, могу ходить без маски. Ну, и вот из этого ряда новости, мне кажется. Я, кстати, тоже видела эти новости про Кашпировского, и там же где-то поблизости были новости о том, что гадалки стали очень актуальными в том смысле, и они еще жалуются, что сейчас люди к ним приходят не чтобы там какую-то порчу навести или отвести, а чтобы защититься от коронавируса. Их спрашивают, когда это пройдет, защитите меня. Нет, вы представляете, пишите, пожалуйста, уважаемые зрители, в комментариях, если вы знаете какие-то подобные истории, потому что люди готовы прибегать к чему угодно, такое ощущение, что ну это Не просто. удивлюсь, если люди приходили к гадалкам, она сидит в маске, и она такая, все скоро пройдет, все нормально, все пройдет. Ничего не страшно, а сама в маске сидит и такая, руки протрите, пожалуйста. Да. Ты, кстати, видел видео, где-то гуляет, в общем, на просторах интернета, недавно увидела. Там в Москве в одной из церквей снимают, значит, кто-то на телефон, и там бабушки. Они, значит, целуют там иконы в церкви, пришли друг с другом, как бы, обнимаются, целуются. И им говорят, а зачем вы это делаете? Вы же знаете, что сейчас как бы вот такая вот эпидемия. А они говорят, в церкви мы не заболеем. Вот как тебе такое утверждение и убеждение? Ну, каждый, конечно, по-своему относится к таким священным местам, то есть каждый по-разному думает, насколько она его защитит, каждый по-разному верит, но вот в воскресенье будет Пасха, и приняли такие меры, что запретить людям посещать церковь в этот день, и мне кажется, достаточно правильно, потому что все равно люди приходят с разных мест, и вот заражение может произойти там, даже при входе, при контактировании. Сомневаюсь, что получится соблюсти дистанцию 1,5 метра. Ну, конечно, это как раз-таки о самоизоляции опять речь, избегать, да, вот это массовых мероприятий. Да. То есть, мне кажется, это правильно все равно, что запретили вот с этого периода. То есть, на вербное воскресенье еще, кстати, можно было увидеть людей в церкви. Кстати, если вы чувствуете у себя какие-то симптомы, вот появилась новость, то, что в Казани в одной из клиник начали делать тест на коронавирус. Ты собираешься на всякий случай пройти его? Ой, я не знаю. Сдать. Пока, слава богу, нет такой потребности. Вот, и еще появились такие новости о том, что в Башкирии продлили карантин до конца мая, да, это наши соседи, и как думаешь, вот у нас в Татарстане будет такое? Да, кстати, Башкортостан, по-моему, первый регион, который продлил вот этот принудительные нерабочие дни, то есть по всей России пока до 30 апреля, но Башкортостан пока что первый, кто уже сейчас говорит о том, что мы, пожалуй, продлим. Пожалуй, посидим. Ну, мне кажется, да, постепенно уже к концу апреля, когда в зависимости от цифр люди уже правительство будет принимать решение, продлевать, не продлевать. Ну, конечно, хочется верить, что это постепенно пойдет на спад, но пока что говорят, что пика нет еще. Пик болезни не наступил. Вот хотелось бы сказать по поводу пика болезней, да, то, что из Бангкока в Казань вернулись пассажиры. Очередной рейс вернулся, да, в Казань. Да, вчера вечером, в полночь почти прилетел и вот самолет. Сразу возникает вопрос, опять будет куча зараженных, потому что мы же уже как бы научены, да, вот сколько прилетали из разных там стран, возвращали наших, так сказать, туристов, и потом что? Опять этот рост? У нас сейчас в Татарстане 128 официально зараженных, 21 человек из них излечились. Но сегодня информация пришла, что опять вот недавно появилось, что в Татарстане 21 человек заразился. Да, не знаю, это все равно принимают необходимые меры, когда появляются новые наши соотечественники, кто прилетает обратно с отдыха, кто не успел. Ну, то есть в Бангкоке они тоже просидели какое-то время. И все равно, наверное, каждому россиянину, кто когда улетел из своей страны, ему через какое-то время хочется вернуться, особенно когда заканчиваются средства. И, все равно приняли необходимые меры. Сейчас они находятся на карантине в санатории Ливадия, по-моему, да?
Да. Да, и... Но это только недавно ввели. До этого их встречали их родственники, знакомые, и как бы вот вам Да. То есть они выражение. встречали, в аэропорту осматривали и как бы отправляли домой, если все нормально. А сейчас уже, ну, то есть они могли с кем-то там контактировать, при том, что в аэропорту у них не обнаружили каких-то симптомов, да. А сейчас все-таки, ну, приняли такие меры. Я считаю, что правильно. Мгм. А что ты знаешь о том, что вот какие плюсы для медработников, например, государство сделало? Да, сейчас в соцсетях везде стараются поддерживать врачей, медработников, медсестер, кто так или иначе контактирует с зараженными или у кого есть симптомы. Ну, в Москве, насколько я знаю, у них, что они, по-моему, такси предоставляют бесплатно. Да, медработникам они предоставляют такси и, ну вот, для передвижения по работе, и докторам, которые приезжают из других городов, предоставляют бесплатные гостиницы, жилье в гостинице. Питание, наверное, да, еще? И питание, наверное, да. Да, в Татарстане, кстати, недели 2 или 3 назад правительство, мэрия, по-моему, мэрия Казани предоставила несколько автомобилей для передвижения врачам. То есть, когда уже не хватало скорых, они уже такие, хоба, тормозишь машину, все, твоя, поехал. По-моему, еще в некоторых заведениях, кафе, что-то быстрого питания предоставляют чай, кофе врачам в Казани, в Татарстане. Вот вам, это из плюсов. Да, представляете, вот такая ситуация в стране и в мире, но плюсы есть. И говоря о плюсах, хочется отметить, что опять-таки недавно появилась новость о том, что в России запустят программу льготной ипотеки со ставкой всего 6,5%. То есть там, по-моему, суммы такие, что в Москве и Санкт-Петербурге можно брать до 8 миллионов, а в регионах до 3,5. Вот это плюсы. И кто хотел, как говорится, обзавестись жильем, да. вот И потом возможность. потом через лет 15, когда... Нет, через лет 30, когда они выплатят эту ипотеку, семья уже со взрослыми детьми, дети спросят родителей, а как вам досталась эта квартира? И тут папа такой, я решил поставить на все. И я взял квартиру, когда меня лишили работы, еще там чего-то. Я поставил все свои сбережения, а это 10 тысяч, на то, чтобы купить квартиру под 6,5% годовых. Ну, как видите, до сих пор Это не было выплатили. тяжелое время и уникальная возможность, скажет он. Да, и пойдет опять платить кредит. По-моему, врачи еще поддерживали несколько творческих людей, там, по-моему, кто-то стихи писал, то есть в поддержку. Да, кстати, вот опять-таки, что обычные люди, да, говоря, что, как они могут поддержать там героев нашего времени, так сказать, вот врачей, там, доставщиков еды. Вот я знаю то, что американский художник Шепард Ферри показал свою последнюю работу, она называется «Сострадание, а не слава», да. Ферри посвятил картину медицинским работникам по всему миру, борющимся с пандемией коронавируса. И то есть, как бы, что еще могут люди сделать, например, музыканты там, да, что они могут, вот как они могут поддержать? Это ведь все равно приятно людям, которые, возможно, найдется свободная минутка, пока они там борются в больницах. Свободная минутка после того, как это все пройдет. Да, хотя бы. Да, то есть Ну, согласись, это приятно в любом случае людям. Ну да, конечно, когда, то есть ты все это время работал, там, единственное, что тебе посвящали, это там торт на день рождения, и тут ты наконец-то, тебя признали, то есть ты начал выполнять, ты и до этого выполнял важную миссию, но сейчас как бы от тебя зависит там здоровье всего мира, всей планеты, можно сказать. Ну, конечно, таких людей нужно воспевать, да, согласен. Угу. А, кстати, по поводу самоизоляции, вот что люди только не делают. Мы видим, да, кучу челленджей, которые проходят сейчас там в интернете, что только люди не делают. Да. Спорт, что-то своими руками готовят, еще что-то. Да, я думаю, после самоизоляции все из своих домов выйдут накачанные, красивые
с выставкой картин там где-нибудь в Эрмитаже, Да, кстати. знающие английский, все, Да, все да. уедут из России там, а к нам приедут. Те, кто ничего не делал. Те, кто идет. Да. Кстати, по поводу картин. Ты видел вот недавно Бэнкси на самоизоляции, какую картину нарисовал? Да, кстати, уличный художник Бэнкси, кто не знает, кто знает, это, то есть достаточно прославленный художник, он рисует в Англии на Никто стенах. не знает, как он выглядит, но он достаточно известный. Да, загадочная личность с известным именем и работами. И он нарисовал вот такую прикольную картину. Это мыши. Вот мы чуть поближе поставим. Это мыши. Да. Он нарисовал мышей в своей ванной комнате. Как будто они все там крушат. Да, что-то якобы. крушат, да. Кто-то выдавливает пасту, кто-то по туалетной бумаге бежит, зеркало там все испортили. И жена Бэнкси отреагировала на... Негативно. Да, что скорее бы самоизоляция закончилась, муж уже как бы... Сходит с ума? Да, не знает, где рисовать, и что в квартире уже... Если у нас бывает такое, что дети рисуют на обоях, и ты такой, блин, опять переклеивать, то там уже, взрослый человек рисует на стенах, и жена такая, тут уже переклеивать не поможет. Уважаемые зрители, пишите, чем вы занимаетесь на самоизоляции, может быть, тем, что вы никогда не занимались до этого, и что вы вообще думаете о том, что если продлят, какая у вас там ситуация в семье, да, у кого-то, возможно, как уже говорили до этого, заканчиваются деньги, что вы делаете, чем вы планируете заниматься, пожалуйста, пишите в своих комментариях. Да, как вы боретесь с рутиной, которая вам уже там каждый день вы видите одно и то же, посмотрели все сериалы, фильмы, что вы ищете, какие новые способы, чем себя занять? Да. Так. Что еще тебя поразило на этой неделе прошедшей? То, что было. Что еще? Достаточно много разных новостей было и касательно экономики, и касательно политики. Было 2 даже, по-моему, обращения Владимира Путина, но оно было в рамках совещания с правительством. И достаточно сейчас постепенно вводятся новые меры для поддержки бизнеса, для поддержки граждан, ветеранов. Кстати, перенесли вчера буквально парад Победы, который будет 9 мая. Должен был быть 9 мая, его, к сожалению, перенесли в связи с сложившейся ситуацией. Владимир Владимирович сказал, что переносим, но пока дату не назвал. Ну да. Потому что также, извиняюсь, еще то есть в онлайн режим перенесли пасхальную службу, которая будет проходить. Да. То есть, чтобы опять-таки людей не провоцировать идти в большое скопление. Красим яйца дома, едим яйца дома, смотрим Пасху где? Естественно, дома. На телеканале ТНВ, кстати, будет трансляция. Да, кстати. Смотрите, воскресенье. Воскресенье. С яйцом и Пасхой. Да. Так, в принципе, все. Да. Это такие... Спасибо за внимание. Вам спасибо всем. Не болейте. Не болейте, мойте руки, 1,5 метра. Все будет хорошо. Да. Спасибо.